Прошедшие сутки прошли неспокойно. Громада неоднократно подверглась обстрелу. 24 апреля в 12 часов 20 минут артиллерийский обстрел одного из микрорайонов города, в результате чего повреждены фасады 2 частных домов. Раненые и погибшие на месте не обнаружены. В 13 часов 50 минут произошел артиллерийский обстрел Предтеченского старостинского округа. Раненые и погибшие на месте не обнаружены. В 17 часов 30 минут произошел артиллерийский обстрел Иванопольского старостинского округа, в результате которого поврежден фасад частного жилого дома. Раненые и погибшие на месте не обнаружены.